Ребят, всем привет! Сейчас вот я стою около Nissan Sunny, 85 год, с двигателем CD17. У меня есть видео по капремонту данного двигателя. Также есть по замене ремня ГРМ. Есть видео по регулировке клапанов. Там даже не регулировка клапанов, сальники клапанов мы меняли. Так, значит, к чему это видео? У человека, знаем, дизельный двигатель, вакуумный насос. На тормоза у нас стоит на генераторе, вон он. И там есть шлангочки. Вырвало у человека шлангу. Ехал рано утром по трассе, солнце в глаза, не заметил лампочку давления масла. В общем, все масло выгнало, пока двигатель не стуканул. В общем, поменяли мы шатунные вкладыши, потому что там тоже имело место стучать. Завели, стук идет. Как бы вроде чуть изменился, но стук есть. Сняли голову, думали, может что-то тут еще может быть. Как бы снимали поршень, уже смотрели, пробовал я даже портянки под вкладыши откинуть. Нифига, портяночку кидаешь, зажимает. То есть люфток у нас там в идеале. Так, голову мы поменяли, потому что что-то там произошло. И снизу я смотрел, на первом поршне капельки антифриза были. То есть, возможно, ее или перегрело, или что-то подтянуло без масла. Ну, суть в том, что было до этого идеально. Она больше, около 10 штук прошла. Все отлично было. И тяга, все, расхода масла не было, заводилась полтычка. В общем, все красиво, все нравилось до этого момента. Теперь сняли голову, подрегулировали клапана. Также все притерли, сальники, естественно, как бы все как положено. В общем, ставим голову, поменяли. Было подозрение, что палец в шатуне ходит. То есть, хотя они на всех четырех, на всех одинаково, имеется небольшой люфток, скажем так, расхлябанный двигатель. Но большого стука, как мы знаем, палец он не дает. Он дает ощущение расхлябанности двигателя. Но именно, чтобы он конкретно стучал, и не знаю, как там надо, чтобы вывалилось все. Вот, значит, что далее? Подобрали мы с другого двигателя оптимальный шатун, и из всех пальцев лучший палец. То есть зазор минимизировали. То есть зазор на четвертом цилиндре, скажем так, меньше, чем на первых трех. Почему говорю о четвертом цилиндре? Потому что стук, во-первых, слышен с района четвертого цилиндра. Во-вторых, берем на разгрузку, проверяем, откручиваем форсунку. Первая, вторая, третья, стук не меняется. Четвертую отпускаем, стук практически исчезает. То есть у нас четвертый цилиндр стучит. Когда извлекали поршень, смотрели, очень сильно потянутый поршень. Потянутый, изношенный, там аж такие царапины, аж такие рытвинки, не пойму. В общем, скажем так, регулировкой клапанов на четвертом цилиндре увеличил специально зазор. То есть бывает такое, что типа, возможно, клапана достают до поршней, если же сильно головку там сточили или блок, короче говоря. Увеличил я зазор аж на полмиллиметра на двух клапанах, стук не ушел. Это сейчас я вам вставочку ставлю. Слышим, да? Что, на разгрузку проверим. Тише, да? Слышим, да? Закручиваем. И сильнее. То есть четвертый цилиндр у нас стучит. Все, глуши. Вот, для того, чтобы как бы убедиться в том, что это клапана, как когда-то говорил мне отец, можно сделать такой хитрый шаг. Значит, увеличить значительно зазоры на данном цилиндре. Тем самым у нас будет недооткрытие клапана на ту величину, на которую мы увеличим зазор.
Тем самым мы можем исключить доставание клапана по поршню. То есть это у нас только подозрение. Сейчас мы эту операцию выполним и проверим, так ли это или нет. Вот, поэтому снимаем клапанную крышку, подкидываем более тонкие шайбы и проверяем. Так, процесс пошел. Вот видим, без шайбы. Шайбу вытащил, у нас вот шайба 4,15 стоит. Берем специально, увеличим. Да, зазор я промерил, кстати. Чуть пристукалось, пришлепалось, где-то 0,25. Сейчас был зазор здесь. Как мы все знаем, здесь у нас 0,45 круговую, по-моему. Ну, в общем, суть в том, что я беру шайбу 3,85, занижаем на 0,3 аж. Пусть он чуть-чуть лучше закатит сам клапан здесь, нежели возможно это по поршню. То есть ставим 3,85 и явно слышим, что у нас 104 цилиндр, значит еще на выхлопном проверим, там у нас зазор 0,4 сейчас. Проверяем, на всякий случай им сделаем где-то 0,5, чуть побольше тоже его. В общем, как видим, ничего нам это не дало. То есть стук клапана о поршень у нас исключен. Стучит что-то другое. Значит, что я хочу? Я хочу, допустим, услышать от вас, от подписчиков или кто случайно попал на канал, кто в этом деле разбирается, вашу версию, в чем причина, в чем причина стука. Форсунки меняли сторонами и местами, и другие ставили, стук не уходит. То есть это не форсунка и даже не топливный. Так, как я говорил, шатунные коренные вкладыши исключено, палец исключен, клапана до поршней исключено. Ваша версия. У меня есть одна задумка, и сейчас, кстати, эта машина едет в гараж разбираться уже. Будем пытаться устранить как бы стук вот этим вот последним нашим, скажем так, путем. Вот. Ну, хотелось бы услышать ваши версии. В общем, вот такое вот видео, скажем так, вопрос непонятно какой, да? Вопрос-ответ или просто познавательное, может для кого-то будет. В общем-то, пишите, будет интересно, все варианты прочту, рассмотрю. В общем, всем спасибо, пока. О результатах я, наверное, запишу видео и расскажу вам все-таки, в чем была причина.